Открывайте, пропускайте. Граждане бандиты, давайте не будем с вами повторять сцену из известного фильма. Силе меня уйти из а, места преступления а и пойти вы, к их следственной оперативной вы, группе. Так как а, я опасаюсь, не, да, что мы, меня мы, и жители мы, могут мы, да, газом, вы это видели, закидать камнями.

<свист> Братан, я во дворе, <свист> тут <свист> все в Надо, Надо вот подогнать, подогнать какую-то машину, <свист> зацепить ворота и дернуть. <свист> а кто-то кошку обещал, кто-то кошка была. Кошка была. <свист> Ой, а это снимало? Вы нарушаете закон! Вы мало того, что не допускаете народного депутата Украины, вы еще сейчас занимаетесь в

Мы закон не нарушаем. Хлопцы, ставьте в шеренгу. Здесь большая часть военнослужащие, которые сели Украину. Давайте покажем пример дисциплины. Преступники здесь, не мы, преступники они.

если мне мне Если я вы что и... Вы, стоп, городом не выдавайте. Вы кто такой? Так вот начальник полиции. Я полчаса назад полиции скажите. камеру, пожалуйста. Я полчаса назад вы полиции, заявление Вы бездействуете здесь. Я дал команду здесь, чтобы приехали. неправда. Вы преступник. Вы сейчас помогаете этим людям, которые. Так, Кстати, такой не начальник не начальник полиции какой? Фамилия? Фамилия должность. Фамилия, должности. фамилия должности. Какая полиции, отделение. полиции, Я положу в свою жизнь, да, вот, чтобы вот вы нарушили закон, вл. который этот Еще раз говорю, я не даю никакой команды. Вы сейчас нарушаете законодательство сами. Вы бездействуете. Это я вас предупреждаю. Владимир себя. У меня здесь 60 свидетелей. Вы преступник. Я с вами согласен.

Направо, Айдар, направо и за дом. За дом, за дом за нас, давай, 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 давай. давай. Айдар. Айдар? Адрю, айдар. Туда, мы имеем право вам хумить на Давай еще две минуты Сделай заявление. Да, Ничего страшного. Если у вас есть другой здесь, вариант, пожалуйста. Другой. Да, вы, Друзья, туда закинут, и хай разбирается, пидорас! Сейчас он подойдет и все вопрос. Пудара, тихая кирилла! Пока я знаю. Пойдемте. А? Да, Пойдемте. Вот, только мне надо, чтобы здесь... Да, хлопцы, наконец-таки появилась возможность зайти на предприятие. Сохраняю спокойствие. Неужели наша полиция начинает действовать по закону? Просьба! Не надо перекидываться. Мы только защищаемся. Наша задача, чтобы работали государственные органы. Батон, юрист. вот. Так, а где полицейские, с которыми мы только что разговаривали? Пошли на территорию. Ну где вы? Работники полиции. Voilà, да, да. первы... Вчера сюда которые огородили территорию автостоянки, закидали камнями жильцов, пустили газ, и машины остались там. Сегодня, как раз депутат приехал сюда, чтобы прийти на территорию предприятия, я имею это право на основании статуса народного депутата, они меня не пускали на камеры полчаса. Я вызвал полицию. Приехали четыре офицера полиции. Я им сказал, чтобы немедленно при... не прекратили это преступление, и я хочу там зайти. Они, опять же, ничего не сделали. Пока это все выяснилось, наши люди выяснили, что это законы закон. Три причины. Первое. У них документы указаны. Не, не переулок Светложенский 2, а улица Светложенский 2. Второе.

Друзья, нікого да не можемо чекати, вони палять машини мешканці, Там, там? Да. там да. стоять машини мешканці, вони їх да палять. Щас. Куди да, да, там Тому, ви це все чекати? Куди ви, ви, ви чекаєте? Вони грабнеш машин роблять. Вони одну машину вже спалили, зараз будуть іншу палити. Міни наверно там втирак ходять. Почему у них червьому? Там оружиє больше, чем у цим горе. Я прошу очевидно. потом выступить свидетелями, что несмотря на мои заявления о том, что не пускают народного депутата, что там грабеж и незаконно машины удерживаются, что незаконное проникновение сюда и завладение территории, работники полиции озабочены только одним, чтобы люди, которые требуют выполнения закона, то есть вы, отсюда ушли. И если это спецподразделение сейчас, которое они вызвали, будет работать не...

ش <laughs>

если есть местные жители, пару человек, тоже подойдите, пожалуйста. Вот это вчера милиция пришла с такими отпечатанными документами. Это они заранее знали. Привели китушек и раздали нам вот такие памятки. Вот это сейчас. Опційно лунають якісь вибухи тільки ну, за паркавом, де тривала а, забудова була дуже масштабна пожежа на місце району кілька бригад пожежників швидкі вже є поранені.

А истерики и провокации заканчиваются тем, что приходят и разгоняют на Слуха и